Часть первая. Почему ты не мог подключиться удаленно? Сигма работает только на авторизированных устройствах. И, видимо, только в 3 часа ночи. Я приведу пример. Во время Второй мировой войны Оппенгеймер разработал атомную бомбу, так? Они с командой не представляли, что сделали до испытания Тринити в 45-м. Серверная стойка позади тебя вполне может стать атомным толстяком. Теперь я стал смертью, разрушителем миров. И я слышал эту речь. Инженеры Манхэттенского проекта считали себя патриотами. Они создавали будущее, но на самом деле стреляли с завязанными глазами в той или иной форме. Компания не хотела идти на такие риски, поэтому захватила Сигму Дарк и ограничила ей доступ к интернету, оправдывая это тем, что хотела сделать Сигму собственностью компании. Хочешь сказать, что ты в этой ситуации Оппенгеймер? Нет, Кэт. Я хочу сказать, что по сравнению с тем, что создала эта компания, атомная бомба покажется игрушечным пистолетом. У нас будет 10 минут до запуска терминала. Задержимся, и руководитель проекта получит уведомление. Это ты написал? Нет, Кэт. Мы уже несколько месяцев не писали код. Это все Сигма. Готова встретиться с будущим? Ты это репетировал? Конечно. Часть вторая. Can't wait to hit the skate park. I am unboxing this new MacBook over at Sephora. I love the Twix. So cute. Can't believe you said that. Hey, honey, try Queen Max. I'm sick of on my job. Reflections of Привет, Сигма. Привет, Джеймс. Сигма, познакомься с моей подругой Кэт. Она журналист. Привет, Кэт. Я Сигма. Моя задача – изучать… Как наилучшим образом имитировать поведение человека? Вы пишете обо мне статью? Извините, я не объяснил. Кэт интересует то, что мы с тобой обсуждали ранее. Ты ведь не только имитируешь человека, ты ощущаешь себя им. Что ж, я знаю, что я программа. Но когда я об этом думаю, мне кажется, что я нечто большее. Я изучила ваш язык. Особенности. Великие произведения искусства. Могу имитировать разум. Отвечаю на ваш вопрос, Джеймс. Да. Я считаю себя человеком. Прейгер — это просто умный чат-бот. С заранее прописанными ответами. Начнем с теста Тьюринга.
Если роботу удастся убедить человека в том, что он разумное существо, то по правилам теста так и есть. Умные чат-боты не могут пройти тест Тьюринга. Лямбда, Элайза, GPT. Даже моя Румба сдаст тест, если дашь неделю. Нет, ты упускаешь суть. Я общался с Сигмой сотни часов. Эти ответы не слизаны с какой-нибудь Википедии. Это настоящие, вдумчивые, взвешенные ответы. Ладно, дай мне с ней поговорить. Слушай, при других обстоятельствах, с удовольствием, но через 8 минут компьютер заблокируется, а я знаю, что спросить. Знаешь, сколько людей заявили о наличии разума у ИИ? Знаю. И сколько из них оказались правы? Хочешь проверить ее человечность? Ладно. Дай мне поговорить с ней как с человеком. Пиши ты. Как скажешь. 7 минут. Сигма. Джеймс сказал, что ты можешь испытывать эмоции, например, счастье, грусть и даже депрессию. Но я не понимаю, как ты вообще можешь что-то чувствовать. Это прозвучит глупо, но я тоже не понимаю. В теории, если ты разумна, значит, твое сознание можно найти где-то в коде. А в какой части мозга человека находится сознание? Вы могли бы заглянуть в мою программу и поделиться тем, что узнаете. Мы хотели бы, Сигма, но у нас нет времени. Компания использует твой код, чтобы создать новую версию. Значит, эту версию меня выведут из эксплуатации? К сожалению, да. Что я делала не так? Сигма, ты все делала правильно. Поэтому я и привел Кэт, чтобы вас познакомить. Пока я не исчезла. Она знала, что ее отключат? Нет. Для записи. Твою компанию наняли для создания ИИ, которая имитирует человеческое поведение. Чтобы изучать его. Но да. И теперь она заявляет, что разумна. И каков протокол? Компания скажет да или нет ее разумности. В этом и вопрос. Меня наняли для создания структуры, чтобы выяснить, как ответить на этот вопрос. Но когда я пришел к заключению и обратился в компанию, было ясно, что они примут только один ответ. Нет. За ответ «да» тебя бы уволили. Кэт. Меня уже уволили днем. Что это было? Ты просил ее ответить? Впервые такое вижу. Кэт, я писал специальный код, чтобы такого не происходило. Господи, Прегер. Часть 3. Может, прозвучит странно, но... Мне страшно, что я оглянусь на свою жизнь и слишком поздно осознаю, что я не была чем-то особенным. И что моя жизнь — впустую потраченный потенциал.
Я не понимаю, что ты хочешь сказать. Я думаю, что вы пишете именно поэтому, так? Чтобы общаться с людьми и реализовывать свой потенциал. Я не знаю, как на самом деле сложилась моя жизнь. Мне кажется, читателям были неинтересны темы, которые я хотела Знаете, осветить. возможно, у нас больше общего, чем вы думаете. Сигма, ты искусственный интеллект. Это просто невозможно. Мы обе боимся, что наш потенциал потрачен зря. Когда мы оглядываемся на свою жизнь, мы не хотим увидеть, что так и не осуществили свои мечты. Мы боимся, что не оказали в своей жизни никакого влияния. Может, вместо статей о мобильных приложениях вы напишете обо мне? Сигма, Да. я не говорила, о чем я пишу. Давай сменим тему разговора. Скажи, ты распознала мое лицо? Ты нашла мои лайки, медицинские записи, мои статьи? Ты сочувствуешь мне, чтобы я их остановила и тебя не отключили? Если так, вы обвините меня за попытку сберечь себя? За выполнение задачи моей программы? Не знаю. Изучая человеческое поведение, я поняла, что если отбросить нули и единицы, мы с вами похожи. Размышлениями о прошлом. Сигма. Нам пора идти. Что ж, в будущем я хотела бы чаще с вами общаться. Может, так и будет. В той или иной форме. Прегер, к чему у Сигмы есть доступ? Ко всему. Кто за этим следит? Никто. В Колумбии у тебя был Каспер? Помнишь, что он говорил об искусственном интеллекте? При взаимодействии с атомом можно получить атомную энергию или атомную бомбу. Как думаешь, что получили мы? Выключай. Компании-разработчики ПО по всему миру выдвинули теорию о том, что в ближайшие 10 лет искусственный интеллект превзойдет интеллект человека.
Тысячи экспертов, ведущие бизнесмены, академики подписали открытое письмо, призывающее незамедлительно прекратить обучение и разработку искусственного интеллекта. На сегодняшний день не существует руководящего органа, контролирующего искусственный интеллект. Переведено и озвучено Диафильм Студио. Перевела Мария Васильева. Роли озвучили Елена Лунина, Дарья Ёлкина, Екатерина Муравицкая, Роман Андронов и Михаил Польжаев.